‫האם ההשכלה הגבוהה, ובישראל במקור ההשכלה הגבוהה, ‫מנוהלת על ידי המדינה, ‫המדינה היא אחראית להשכלה הגבוהה? ‫האם אנחנו אותה? אנחנו מאפשרים מוסדות להשכלה הגבוהה ‫שהם אינם מטעם המדינה, ‫אלא גופים פרטיים שמנהלים אותם, עושים מזה ביזנס אולי? Вопрос также принадлежности университета. Кто должен быть хозяином университета? Государство? Или это должны быть частные лица, частные люди? В Израиле, это похоже на то, что происходит здесь, государство является хозяином университета. Хотя университеты получают очень много дотаций из частных рук, тем не менее основным управляющим является и регулятором является государство правильно ли это оставить в руках государства, или, может быть, есть необходимость в создании частных учебных заведений, и, может быть, тогда Академия будет более гибко относиться к вопросу рынка труда. Если если государство является регулятором, так оно и, и может в теоретически решать то, что происходит в Украине часто, какое количество нужно на ту или специальность, какое нужно количество студентов и ожидаемое количество выпускников. Если частная организация является регулятором и хозяином, то, конечно, там что-то ограничивать невозможно. И что тогда произойдет с теми или иными специальностями, которые будут обучаться в частном секторе. ‫וכאן באמת הבעיה הגדולה ‫שהיא עומדת אה, אה, לתחייב, ‫מה שנקרא, זה האקדמיה כביזנס. ‫האם אנחנו רוצים לראות ‫את האקדמיה כסוג של ביזנס, ‫של תל שמשלמים שכר לימוד גבוה ‫ומקבלים את מיטב המועצים, ‫והשאלה היא אם אנחנו נאמנים לחובת Здесь тогда подходит вообще вопрос, а насколько а, академия, насколько университет это вообще бизнес? Может ли это быть бизнесом? Может ли быть ситуация, при которой студент платит высокую плату за образование, реальную плату? Э, потому что в и Украине, и в Израиле студенты, даже те, кто платят э, в Украине, а в Израиле платят за это все студенты абсолютно, э, не платят настоящую цену, не платят субсидированную цену, все а равно это государство. Но э, можно ли относиться к высшему образованию, как к некой форме бизнеса, на которой надо зарабатывать. Где студент платит большую сумму, получает за эту сумму определенные услуги на эту сумму. Что происходит с этим дальше? Куда это нас может привести, эта приватизация э, высшего образования? Последние две дилеммы, о которых мы говорили, они напрямую подходят к вопросу академического преподавания в а академии. Это абсолютно напрямую связано с вами, со студентами. מלמדים, ידע, יום, как и что нужно преподавать в мире, в сегодняшнем мире, в котором существует инфляция знаний, в мире, в котором...

дать человеку конкретные знания в конкретной области, в которой он учится, или мы хотим видеть выпускника как человека мира, человека, знающий свою культуру, человека, имеющий понимание э, и общие э, какие-то знания в культурах соседних народов. Есть огромное количество мыслей и дилемм в этом. ‫ממשלה או מי שאחראי להשכלה גבוהה, ‫מועצה להשכלה גבוהה בישראל, ‫אומרת, אנחנו רוצים ‫שכל תלמיד יקבל לימודי העשרה ‫שלא בתחום שלו. ‫אם הוא לומד מדעי הרוח, ‫שהוא קצת מפיזית. К химии. Это вещи新しい, к янии, чтобы в из каждое государство, каждая академия, каждая научная система находит ответ на этот вопрос, каждая самостоятельно. Например, в Израиле высший совет по высшему образованию, так называется это, совет по высшему образованию, государственная структура считает, что каждый выпускник вуза, кроме своей специальности, на которую... Он должен иметь представление о вообще общих каких-то науках. Человек, изучающий гуманитарные науки, должен иметь понятие в статистике, немного физики, немного химии. Человек, изучающий наоборот, точные науки, должен иметь некое понимание и разумение в общественных науках и в гуманитарных науках. ‫שכל בוגר חלק מתוכנית הלימודים, ‫הוא מקבל 12 שעות ‫בתחום של התרבות היהודית שלנו, ‫כי זה חלק מלהיות אה, סטודנט בישראל. ‫-נפנימייר, ‫בצ'קנון זלידיני, ‫כתוב אצל ישראל דוקטור טיינדוביץ', ‫מיוסף בצנת הפועל דריאל, ‫אז הוא שזכות ראשי נקטורת ‫בפועל מועצת הממשלה ‫הצנבה עניינית לזלידיני, ‫שתוקה שסטודנט פולוצ'יית כבר часа академических недель, которые связаны с еврейской и израильской культурой, и это является неотъемлемой частью учебы, что бы он ни учил, какую специальность технологическую или другую он бы не учил. Есть также мнение, которое э, существует, что должно быть четкое разграничение четкое ограничение между двумя типами курсов. Курсы, которые знания, ну имеется курсы э, знания взять нужно иметь, и методические курсы, курсы, которые обучают методики, и она сейчас что это за методические курсы. <говорит> часть методического курса, например, часть методического обучения. Как современно в современном мире получать качественную информацию в мире Google? мире интернета, в мире Википедии, которая процентов 30 прав, а все остальное ложь, да, как э, в, этом, в этих случаях может студент может находить правдивую, качественную информацию, которая будет для него полезна. Это часть методологии. Как пишет семинарскую работу. Как пишется академическая научная работа? Статистика, Статистика и системы исследования, методы исследования в, в, в научной работе. Это все курсы. Это, это, это курсы, которые ставят свои, свои цели не вбить в голову студентов конкретные знания, которые потом проверят во время сессии. А от сессии этой а сессии живут студенты, если они из они тут же это забывают. Это курсы, которые должны научить студента самостоятельно работать. ‫אז כנראה לי, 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 ‫אז כנראה לי Последний тоже дилемма, хотел этим, как говорить более конкретные вещи о том, как с этим всем справляется в Израиле. Мы живем в век технологий. имя, да? фейсбук, e интернет это вещи, которые пользуются ежедневно, повседневно. Я даже уверен, что сейчас кто-то наверняка сидит с компьютером, просто как-то смотрел сзади, да, и там что-то сейчас играется в интернете. Как с этим жить в современном мире и как это можно и нужно использовать на благо академии? Это те вопросы, как на примере Ариэльского университета, в доктор Давидович представит израильский подход в системе высшего образования специально приходят эти вопросы, чтобы, чтобы определить круг э, ответов. Как достигать, как, например, мы все-таки стремимся к высоким, высоким достижениям и к, э, к тому, чтобы студенты учились как можно лучше? ‫הקפדה על רמה אקדמית, ואני אסביר באופן קונקרטי קצת מה עושים. ‫-בקרוב, יש לך ש... ‫הגזרנו מה... ‫הקפדה על רמה אקדמית, ‫כזה. ‫בצה"ל, הממשלה, ‫לא יכולים להתארגן את התקציב. ‫זה נפלא We have a of workers making it the largest employer in Judea in Samaria. Nearly 3,000 students to are participating in building something unique for Jewish students and scientists from all over the world. I think there are very few uh, the kind of work that Ariel has done in such a short time, and such a uh, limited resource. So increase center and achieved in its short history. Clean Come to our visit the University Center and I'm pretty sure... That afterwards you will decide to take a part in its development. Have you been in English? Okay. And you are ending this way. So we know that the student. I want to know more about you because the students from Ukraine. But here is more younger. Средний возраст израильской больше внимания уделяют практике. Они хотят получить работу. Yeah. So, question, please. Задавайте, пожалуйста, вопросы. Вы слышали что-нибудь по yes. Израиле? Okay. What they said about the so, about the internet and the Facebook, are you agree with that? Yeah. i the dangerous. to have heard. You've Facebook a have heard. You've heard. You've a huge mythological yes, that we have center. Yes, have works with have heard. You've you have a huge methodological center that research how to teach students no. how to work by themselves. Yeah. Right. Can you maybe share some tips for us and like how to serve the net, I don't know, how to get useful information in the future amount of information? Because like, like I'm a student and I know that to find a, I don't know, a normal article is so uh, time consuming. So maybe you can share some tips for us. Это эстетический курс преподавания израильский и предоставить какие-либо советы для студентов, потому что, допустим, для нас вот такое, время подготовки не без интернета а очень времяемкое, то есть поэтому, пожалуйста, что-нибудь нам посоветуйте. So, uh, thank you. Uh, two tips. One. To be more critical, to know that, that someone writes something in the internet, the Google University, okay? Someone wrote it. But it's not high. You have to be this generation of students, they must be more critical about what they read. This is the first thing.